Вау, выхожу во двор, а у нас вот что-то на пороге от кого-то. Уже посмотрим. Я сейчас буду вести Джульетту к бабушке. Всем доброе утро! Уху! Какое классное утро, солнечное, прохладное. Я не по погоде одета, у нас прохладнее. Джульетта в толстовке, она по правильному. Вот. В общем, я везу Джульет к бабушке. Бабушка уже, короче, ей не сидится нашей бабушке. Она говорит, нет, я ждать не могу. Мне надо это уже все закончить. В общем, получается, что Джульетта единственная помощница, которая на данный момент может помочь бабушке. Габриэл проводит время с другом. Анжелика сегодня проводит время с Рики. Джульетта едет к бабушке красить. Бабушка уже, оказывается, одну стенку покрасила, потом сзади холодильника покрасила и уже до шкафчиков дошла. Зачем она вообще их нанимала? Бабушка в силе сама все сделать. Ладно, везу ее. И что хотела сказать? И Джульетта договорилась с подружкой, которую она уже не видела давным-давно, еще с лета, что они встречаются сегодня. Джульетта привезла с собой платье. Are you gonna take pictures, I hope, of your dress? Someone will? I don't know. I'll ask someone. I'd like to see what it looks like. Я не видела, она его уже запаковала, я даже не видела, что она там нахимичила с пуговками и все такое. В общем, там будет у них костюмированная вечеринка, ну как, там несколько девочек будет с ее класса бывшего. Немного людей. И после этого девочка привезет ее назад к бабушке. Она будет ночевать у бабушки, чтобы завтра с утра опять начинать работать. Так что вот такой план. Габриэлу, я так поняла, мы увидим завтра, не знаю когда, возможно вечером. Так что завтра он по ходу тоже помогать не будет. Ой. Погода отличная, я говорю, Дэнни, у нас будет только 3 детей. Мы, в общем-то, можем выехать куда-то машиной. Ты, я и дети, потому что больше у нас нету экстра. Это вообще, это неслыханно. Едем к бабушке. Бабушка вся занята. Боже, бабушка, ну дай ты ей хоть что-то покрасить. Ну, капец. Смотрите, эту стенку уже выкрасила, а там выкрасила. Зато холодильником уже сюда пошла. Да. Уже сюда пошла. Тетя Оля, ты отвлекала меня. О, капец. Хорошо, спасибо, тетя Оля. Отвлекайте ее. Какое платье у тебя красивое. Спасибо. Видите, уже одну меблишку подкрасила. Ну, еще надо красить. Ну, тут у нас, как сами понимаете, ремонт. Выкинуть все равно выкатать. Да ладно. Вот наш каминчик, посмотрите, маленький, хорошенький. Он как хитер электрический отсюда выходит. Анжелика включала, мама вначале не сообразила, но это как выглядит, видите, как дровишки. Покажешь нам? Да, включи. Включи, покажи. Сейчас нам бабушка огонек включит. Ух, вау, ну ты посмотри, боже, какая красота. Вау, бабушка, клево. Как прикольно, бабушка, мне нравится. Juliet, do you like it? Okay, no more yarning, you working now. То бабушка тут все выкрасит. Классно, мам, мне нравится. Мне тоже. Вау, вот шторы бабушка подкупила. Это она тут так сделала, чтобы Мурка запрыгивала, потому что она уже затяжку может. Затяжку сделала. Ну, конечно, твоя Мурка, как Вот всегда. давай, давай она спит. Где? Вот это... Здравствуй, девушка. Дивись. Здравствуй, девушка. Боже, боже мой.
Ну ладно, продолжай в том же духе. Вот, так что такие сероватые шторки, ну красиво. Стою около камина. Классно, тепло идет, так приятно. Ну, в общем, буду оставлять наших девочек работать. Бабушка что-то хочет и не помнит, что она хочет. Какую-то помощь она хочет. Я должна была. Записывать надо. Я не знаю, что я должна была. Вот это поставить туди. А. Хай вона покрасить його і А що ви вместе вдвоєм зможемо її? You can together put it up, right? You don't need me for that. Видите, у нее две разные штуки, она хочет как одну меблину, чтобы она И мне была. надо вот это самое, чтобы... И они покрасят белое, чтобы оно типа как один. Так, сегодня мне можно рыбу или мясо. И у меня залежались мороженые кусочки лосося. Я уже шкурку отсняла, они еще достаточно замороженные, но я думаю, их легче будет резать на кубики. Я нашла рецепт лосося тартар. Так что, если вы не любитель сырой рыбы, это не для вас. Но всегда можно сделать с копченого лосося, если хотите. Я буду делать с этого. Начинаем вначале с порезанного лосося на кубики. У меня еще мороженое. Теперь добавляем порезанные кубики, четверть чашки огурца свежего без семян. Добавляем столовую ложку лаймового сока свежевыжатого. Следующим идет 1,5 чайной ложки лука-шнит. Добавляем 1,5 чайной ложки порезанной кинзы. Добавляем мелко нарезанный без семечек перец халапеньо 1,5 чайной ложки. Теперь добавляем 3/4 чайной ложки свежего мелко порезанного имбиря или имбиря. В общем, сами решайте. Теперь 1/4 чайной ложки тертой кожуры лайма. Пол чайной ложки кунжутного масла. Ну а теперь соль и перец по вкусу. Перец. Просят свежий, ну, свежемолотый у меня такой. Come on, go sit down. I don't know. It's mine! Let's see. I want to see what's inside here. I don't know. A Snicker. Oh, yeah. Hold on, let's see what the card says. Хэллоуин здесь. Наконец-то, надеюсь, у вас будет веселый день. И, короче, написано: дорогие соседи, из-за пандемии мы не будем раздавать конфеты. В общем, короче, они дали кучу вот этих... Oh my goodness! Okay, oh, you can open the big one, yes. Они дали вот мешок, видно, с конфетами, а потом индивидуальные такие пакетики с каждой конфетой, в каждом конфета. И типа предлагают, вы можете спрятать это, как вот пасхальные яйца прячут. И дети могут, в общем, искать. Я так говорю: о, хорошо. Короче, я забрала остальные. Тут еще... Do you need help? You got it. Ух ты, а что там? Что тут? Oh my. What is it? That's noise. Wake up! Oh my god. Oh my god. No, mine. Mine. It's all mine. No, it's not all yours. Ух ты, дудочку дали. Ну, короче, устроили праздник дети. Такие конфетки. You want to open it, Jack? Okay. Мы пытаемся доделать волка What is нашего. that? What is what? It's like an No! Whoa! Looks like a shark. Короче, уши так еще более-менее. Рот, я уже не знаю, что с ним делать. Это либо ушастая акула, либо я не знаю. Hey, no. What?
She said, "Are you calling?" Я не знаю, до какой степени это похоже на волка, но, как по мне, это точно та летучая мышь, от которой начался коронавирус. В общем, Скарлетт у нас cat. It's show Victorious. Don't say that. Девочку зовут so Кэт, она sorry. героиня из диснеевского сериала. Не, Никелодеон. One time, Никто это не one поймет. time my brother, on April Fool's Day, he put brown hair dye my shirt, and now I have my hair brown. Ага. И это настоящая Кэт. Котенок. В общем, мы все в машине. Джасик, тебя видно? Вон там у нас котенок, вон Джашик, за мной Скарлетт. В общем, мы остановились около Walmart, и Дэнни сейчас зайдет, купит, наверное, подкупит, может, конфет. Но главная причина, мы либо хотим купить красный парик для Скарлетт, либо краску такую, ну, как, типа как лак для волос, только красный. Потому что она хочет быть этой героиней этого сериала, которого никто не знает, ну, все равно. Так и захотелось, пусть будет. Вот, и мы едем, у Дэнни есть друг, это соседний город, у него тоже 2 детей есть, и у него как большая территория с природой, мы хотим туда поехать, спрячем некоторые конфеты для детей, сделаем им типа как scavenger hunt, ну а позже, может, все-таки выйдем по их соседству и соберем конфеты некоторые. Ну, в общем, как-то так. Решили, что дома не хотим сидеть. Короче, долго нашего папы не было. Слушай, он нашел вот эти волосы, они как фиолетовые. Не красные. Говорит, и нету этих лака с подсветкой. В общем, цвета для волос нету. Hey, come here, Kitty. Wow, cute. I want to see it. They might have already walked around. Джашик сказал, что не будет. О, смотрите. Meow, meow, That meow, little car that he drives down here a little Задний двор идет прямо на реку. Джашик возбужден. Джашик, put it down, baby. No, go follow daddy. He sees the swings. They have a dumbo. Ой, be careful. Goodness. Looks nice. Мы продолжаем идти. Их двора уже и не видно. Скарлетт там что-то. Пахнет мокрым песком, мне нравится. Watch out. Okay. Ah, This one. You'll keep this one. Я не пойдет прятать. Oh my goodness. Джашик сказал, что он не хочет наряжаться. Я его не заставляла. Вот, убивает дерево, роется в песку. Довольная. Хорошо, что тепленько. Ну я, если что, у меня здесь теплая одежда есть. lot of sand in my shoe. Oh well. I don't. Дэнни пошел прятать около реки. О, Джаши! Нифига себе. Так классно здесь. Does he like to be a puppy? Мне нравится запах здесь. What about flips? Well, y'all never told me we were going on a beach. Surprise! Let's go find candy, Joshie. Come on. Yeah, let your siblings have some. Come on, go up. Скарлетт уже нашла некоторые конфеты. О! Короче, ну это все понятно, что Скарлетт сегодня. Oh, she found it. Oh, be careful. Joshie, come here, Josh. Look. Oh, wow, Joshie. You found it! Yay! Ну, короче, наш специскатель. Good job. Woohoo, I purple already girl. see one, but I want to let Josh look. Joshie, look, you got it! Молодец, мой сладкий. Oh my goodness, awesome. Trini, did you find stuff? dragging your toe in the sand. I see. Go, Joshie, let him have it.
Come here, Josh, over here. Josh. Josh, over here. Come here. Let him have it. Let him. No, I'm gonna give it to him. No, let him get it. Let him get it. Trini, come on. Залетела. Look at all the candies I have. I hope some of them are Река вообще мелкая. Мелкая. Кстати, это вот этот друг. В прошлом году, когда у нас были потопы, это его дом затопило. Вот отсюда, да, аж туда река разлилась. А сейчас, смотрите, реки нет. Мелкая. Вообще на мели. Hey! Вид классный здесь. Stop! Oh, Daddy found one more. Oh, I'm getting it! Daddy... I'm getting it! It's mine! Какая ракушка. Mom, I Мне see понравилось. something over there. What do you see? It's an orange stain. Oh, okay. Эти чайки это. Это чайки. Крутяк. Yeah. Show me what you got. Joshi, what did you find? Rocks! Oh, goodness. В общем, тут просто будет уже грязюка. Воды толком нету. Okay, Joshi. We're gonna be going back now. Все, должна быть река. Ее нету сейчас. Дамба перекрыта, похоже. В общем, на мели совсем никак выглядит. Река Арканзас называется. То, что должно быть рекой Арканзас. Все, Джашик, мы пошли. Не, нам там туда не надо. Такой воздух обалденный. За мной смотрите, какие цвета неба. Идем за конфетами. Doggy bottom now. Ой, темно, чтобы что-либо показывать. Тут кто-то выставил столик с огоньками. Подходите, берите конфеты. Is that a doorbell or? We just knocked on the door. Okay. The doorbell doesn't. Никто не открывает. Вау. Там в окне скелеты танцуют. Вон. Фокус, Аня, где наш фокус? Oh, look at that, dancing around. Ага. Ой-ой-ой. Много людей, толпа. Идем все вместе. Hey, О, такие! Тут кто-то целым вагоном с завозом приехал. Куча народу. Yeah, baby. he wants to eat some back. Okay, you can go right here first. Okay. I know, I love that house. Thank you. Alright. Really, well, I can do the whole thing. So you get 3 each. Look how much candy I have now. Look how much candy. Want me to hold some of it? No. No. I'm tired. Прям фильм ужасов. Ой, какой котик сладкий. Ой, красавчик. Вот это я понимаю кот, не то что морка.
Устала. Находились мы, столько ходили. Мы так давно так не ходили за конфетами. Скарлетт сказала, лучше это самое Хэллоуин, который когда-либо был. Мы обычно в церкви справляем, и тут вот получилось вот так. Вот. Для нас это день бесплатных конфет называется. Ну, Джашик уже спит. Насчет комментария дня. У меня не будет времени посвятить много этому вопросу, но я даю этот титул роману Сикора. Марина, нет ли в Америке у граждан впечатления, что выборы фикция была? Ведь голосование – это формальность. Президента выбирают выборщики. Меня, например, удивила новость, что на прошлых выборах за Клинтон было почти на 2 миллиона больше голосов граждан, чем за Трампа. Но в итоге именно он стал президентом по решению закрытого клуба выборщиков, которых никто не знает. Я завтра попытаюсь больше осветить этот вопрос. Ну, а я буду закрывать влог. Огромное спасибо за просмотр, вашу поддержку, комментарии, лайки, подписку и просмотр рекламы. Я желаю вам спокойной ночи, до новых встреч и бай-бай.